Сегодня я хотел бы поговорить на такую тему, о том, как строить отношения внутри церкви. Мы все, я думаю, прекрасно понимаем, что мы живем в обществе, в социуме, мы не живем каждый в келье своей, как, может быть, вы когда-то слышали, что монахи, может быть, жили каждый в каждой своей келье, и они очень-очень редко встречались друг с другом. Но мы живем в социуме, мы живем в, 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 в обществе, где мы строим отношения друг с другом, мы строим отношения с нашими коллегами, мы строим отношения с нашими соседями, друзьями, строим отношения в семье, между родителями, и детьми, отношения между мужем и женой. И мы с вами соединены кровью Иисуса Христа, мы с вами церковь, и мы строим отношения друг с другом. И вот я хотел бы сегодня как раз таки задаться вопросом, как мы на основании Библии должны строить эти отношения, какими принципами руководствоваться, что Библия говорит нам об этом, и что она нам советуют это, какие принципы и основной текст, который я хотел бы прочитать сегодня, это первое это послание Филиппийцам, вторая глава, первые пять стихов послание Филиппийцам, вторая глава. Итак, если есть какое утешение во Христе, если есть какая отрада любви, если есть какое общение духа, если есть какое милосердие и сострадательность, то дополните мою, мою радость, имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны. Ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренно мудрию почитайте один другого выше себя. Не о себе только каждый заботится, но каждый и о других. Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. Павел нам здесь оставляет, на мой взгляд, шесть принципов отношений, построения, вернее, вернее, как мы строить можем отношения нашей между, между друг, друг с другом. И вот первый принцип, который здесь говорится, будьте единомысленны, имейте одни мысли. Это первый принцип единомыслия. И мы видим, на, здесь одна картинка, я такой подобрал, когда два пути есть, и цель одна, ясна. Она может быть впереди, эти дороги сходятся. Но есть два пути, которыми могут эти люди вот перед этим перекрестком стоят. И тот ведет к той же цели, и другой путь ведет к той же цели. Но они, если не договорятся, если не будет единомыслия, они не смогут сделать одно дело, то есть вдвоем пойти по этому пути. Если они пойдут по разным путям, они, может, даже к цели придут, но они не будут вместе. Когда в церкви нет единомыслия, может быть, и не совершаться какая-то работа, и когда не, не могут люди договориться между собой. Я думаю, со школьной еще скамьи известна вам такая басня Крылова «Лебедь, рак и щука». Я некоторые места вам напомню, некоторые эти выражения там, да, и, начинается эта басня. «Однажды лебедь, рак и щука вести с поклажей воз взялись, и вместе трое все в него впряглись». Я, может быть, что-то пропускаю, не помню, но дальше основные мысли я помню. Но только вот рак пятится назад, щука тянет воду, лебедь рвется в облака. И в конце говорится, кто виноват из них, кто прав, судить не нам, но только воз и ныне там. Ничего не получилось, потому что эти животные не смогли договориться. Хотя цель была понятна и ясна. Вот тележку эту, может быть, деревянную повозку вестись с по поклажей, воз взялись вот эту повозку нужно было с пункта А в пункт Б переместить. И всем была понятна цель. Но методы были разные. Ирак предлагал, ну, у этой повозки есть колеса, давайте ее потащим. И он уже начал, наверное, тащить. Хорошая идея, да, может быть, немного времени занимает, немного усилий, и мы вот через там, полчаса, через час сможем ее дотащить туда, в пункт Б. Лебедь говорил, ну какой-то щит. Ну вы все знают, что по воздуху быстрее. Это самый быстрый воздушный вид транспорта, он самый быстрый. Давайте по воздуху. Минута, две, и он уже там. А щука по-своему предлагала, ну здесь есть рядом вода. Полоска, скорее всего, деревянная была. Давайте просто ее спустим на воду, и она сама поплывет, если есть течение. Да вообще минимум усилий. И каждый был по своему прав, Но они не смогли договориться. И в конце этой басни говорится, что воз и ныне там. Никакое служение, никакого действия, никакой работы не совершено. Он там и поныне стоит, потому что они не договорились, не было единства в их действиях. Я думаю, также бывает часто и в церкви. Не дай Бог, конечно, чтобы мы не смогли договориться. Я приведу пример с нашей церкви, там в Бахмуте. Простой пример такой, когда мы решили делать детский лагерь. И собрались уже вот те учителя, воспитатели, директоры лагеря и так далее. Где будем проводить? Первый вопрос. Где будем проводить этот лагерь? И уже там начались разногласия. Кто-то предлагал, ну на территории церкви это очень удобно. Есть столовая, есть кухня, вот там, туда, детей, вода и так далее. Есть электричество. Если кто-то вдруг поранится, есть сразу же, скажем помощь первую медицинскую. Все вроде бы удобно на территории церкви. Кто-то говорил, ну детский лагерь, давайте сделаем на улице, на природе, на свежем воздухе, ну, детям везде будет побегать. Это очень интересно, это живо. И вот даже в этом вопросе уже появились разные мнения. Но это в принципе нормально, когда появляются разные мнения, мы разные люди, мы, у нас разные вкусы. Кто-то пришел сегодня в красном, в белом, в черном, да, мы у нас разные э, вкусы на э, цвет у нас разные вкусы, блюда мы разные любим, у нас разные мнения. Но единство заключается в том, чтобы мы могли договариваться, прийти к чему-то общему. Слава Богу, мы пришли к чему-то общему, там, в этом лагере, да, мы договорились сделать на улице, и нашлись генераторы, чтобы электричество подключить, и пищу подвозили туда, и детям очень понравилось. То есть мы пришли к единству с разными мнениями, мы пришли к единомыслию. И я вспоминаю такой еще пример, когда моя сестра выходила замуж, и ведущий на свадьбе ей подарил такие две два символических лебедя, хрустальных лебедя, и попросил, говорит, вот эти лебеди будут вас символизировать, но только вы их, пожалуйста, поставьте не друг против друга, ну, как обычно люди, наверное, да, вот так вот лебеди друг на друга смотрят красиво, говорит, а вы поставьте, чтобы они в одном направлении смотрели, и вот это будет символизировать единство в вашей семьи. Если лебедь смотрит напротив, друг, напротив друга, тогда они смотрят в разных направлениях. Вы поставите их в одном направлении. Я каждый раз, когда буду приходить к вам в гости, я буду видеть и понимать, что у вас в семье есть единство. Единство как раз-таки это как к чему-то общему приходить. Второй принцип Павел здесь говорит, имейте ту же любовь. Я в другом переводе посмотрел, там буквально одно слово добавлено, но немножко больше уже понятия. Имейте одну и ту же любовь. Поэтому советую там, чтобы мы имели одну любовь к чему-то. Ну, если нас объединяет Господь Бог, я думаю, первое, что мы можем любить, и все мы любим, это мы любим друг друга, мы мы любим Бога. Мы как церковь, мы, я думаю, стараемся любить друг друга. И мы можем любить грешников, тех, которые еще не стали нашими друзьями, но посмотрите на Иисуса Христа, в пятом, пятой, пятом стихе мы читаем, что у вас должны быть такие же чувствования, как и во Христе Иисусе. И вот если мы смотрим на Христа, как Он любил грешников, Он не гнушался теми людьми, которыми гнушались фарисеи, книжники, законники. Они не ходили в дом к мытарям, грешникам. Они их гнушались, до десятой дороги обходили. Но Христос вел себя по-другому. И нам Павел советует, чтобы у нас в церкви были отношения, когда мы любим друг друга, любим одинаково. Мы не выделяем кого-то, знаете, печально бывает, и даже там в церкви у нас все слышал, что особенно пожилые люди, так знаете, с сожалением говорят, вот молодежь общается между собой, говорит, а нас как будто бы не замечают, нас проходит мимо, даже не поздороваться никто. Ну, у нас была большая церковь, конечно, может быть, со всеми не успеешь поздороваться, но очень часто такие, знаете, как ну, деление в церкви, к сожалению, происходит, что вот с ними мы общаемся, а тем, ну да, я знаю, вроде бы член нашей церкви где-то там я его вижу каждый раз. Но почему я должен к ним подходить и, и приветствоваться, даже, даже хотя бы поприветствоваться? Очень хорошо, когда мы, у нас в церкви как бы равные отношения, хотя они не будут совершенно равны, да, кто-то наш друг, кто-то наш родственник, мы как бы вроде бы ближе, но по крайней мере не сторониться. и как Христос оказывал любовь, поддержку другим людям, это тоже мы когда смотрим на Христа. Я думаю, это для нас очень яркий пример, как он к Грешникам относился. А грешники это те люди, которые впоследствии могут стать нашими братьями и сестрами во Христе. Третий принцип здесь Павел предлагает, будьте единодушны. Ну, единодушно, знаете, вот когда смотришь на эту картинку, все заняты делом своим. Хотя я нашел два человека, которые там вот внизу, парень, отдыхает. Но я надеюсь, что это они... У них пауза просто. Да? Они до этого трудились и они после этого. Будет трудиться и каждый человек имеет возможность да, отдохнуть и право на отдых. Но на этой картинке видно, что каждый занят своим делом. Они разные дела. Кто-то занят одним, кто-то другим делом, кто-то заливает бетон, кто-то что-то меряет, носит и так далее. Но они, каждый занят своим делом. Это единодушие, когда... Не, нет людей, которые отсиживаются, пускай они делают, а я посижу. Пусть другие совершают труд и служение, а я пусть помолчу, посмотрю над ними. Знаете, может быть, видели такую картинку, один человек работает, роет яму, и пять над ними стоят там, прораб, инженер, там, техник какой-то и так далее, заказчик, и они все рассказывают, что ты не так делаешь. Вот подобное да, бывает на церквах, к сожалению, что нет единодушия. Кто-то трудится, а кто-то смотрит и наблюдает за этим. Я тоже приведу пример из нашего из нашей церкви, там еще в Украине, в Бахмуте, когда строился дом молитвы. И уже тот дом, который, в котором мы собирались, был маленький. И объявили о начале строительства, не такого, наверное, дома, но дома молитвы. И я помню, мы еще мне было вот 8-9 лет, и мы все приходили на строительство дома молитвы. И знаете, не приходил, наверное, туда действительно человек, который болеет, у которого проблемы, может быть, со здоровьем, инвалиды. Но все остальные, кто имел возможности, сил, много и мало сил, они приходили туда на строительство дома молитвы. Кто имел силы, мужчины, братья, сильные, они возводили стены, они штукатуры были, там кровлю делали, сварщики, варили отопление и так далее. То есть этим заняты были делом кто был послабее, может быть, даже пожилые люди, они не могли туда лезть и высоко что-то делать, носить тяжелое что-то. Они подметали, сестры там, готовили кушать там, на кухне. Нам, детям, разрешали по кирпичику, кто был посильнее, там по два кирпичика носить и подносили мы это все туда уже ближе к каменщикам. То есть каждый свою лепту вносил, кто большую, кто маленькую, но участвовал в строительстве Дома Божьего. Хотелось бы, чтобы... Было, был такой еще пример один приведу. У нас в школе наш классный руководитель, учитель математики был. Знаете, когда она заходила, начала на урок, всегда она предлагала, давала возможность, чтобы каждый, ну, кто-то мог ответить по желанию. И она садилась и говорит, кто сегодня хочет ответить? И смотрела на зал, у нее любимое выражение было, очень частая фраза, она говорила «лес рук». Хотя этого леса не было на самом деле, то есть все прятались там за, друг за другом, чтобы кто-то другой, может быть, ответит, не я сегодня. И она с таким сожалением говорила, да, лес рук. Этого леса не было. И тогда уже начиналось, конечно, по журналу вызывать, кто, кто, кто попал под ее горячую руку. Так вот, хотелось бы, чтобы в церкви как раз-таки был лес рук. Чтобы говорили, я хочу этим служением заняться, я другим хочу заняться. А вот я вижу себя в другом служении, в третьем и так далее. Помним, когда Исаия, когда увидел призыв или услышал призыв Господа, кто пойдет для нас, кто будет проповедовать народу израильскому, нужно идти провозглашать эту весть. И он оглянулся, говорит, а никого нету. И он, знаете, может так поднял руку, может быть не поднимал руку, он говорит, вот я, пошли меня. Я, может быть, не самый подходящий кандидат, я, может быть, не, самая, не самый, не лучший на эту должность, но, но я готов, пошли меня, используй меня. Хотелось бы, чтобы в церкви мы каждый могли найти свое служение, и быть полезными, управлять этой единодушие, когда каждый в чем-то задействован, каждый приносит пользу для общего дела. Четвертый принцип, Павел говорит, ничего не делайте по любопрению или по тщеславию. Что такое любопрение? Да, слова уже, наверное, устаревшие, но любопрение, любовь к прению, Прения это спор. По сути, когда человек любит спорить или любит с чем-то себя сравнивать, соперничать, это и есть, по сути, соперничество. Когда человек что-то делает, для того, чтобы сделать лучше, чем другое. А тщеславие, это когда тщетная слава, когда мы славу ищем не Богу, а ищем себе. И, к сожалению, такое бывает тоже в И Павел говорит, ничего не делайте по любопрению или ведь по тщеславию. В первом принципе мы говорили, что цель может быть одна, но можно делать разными методами или разными дорогами, проходить путями к этой цели. А здесь говорится как раз таки о том, что могут люди даже совершать одно и то же дело одним и том же, тем же, методом, но совершать для разных целей. Один друг выходит проповедовать для того, чтобы после проповеди все к нему подошли и сказали, хорошо, как ты сказал проповедь, как ты хорошо сегодня объяснил, ты молодец, ты лучший, это, наверное, лучшее, что я слышал там за последний месяц, за последние два месяца. И человек этого ожидает, и так готовит, хорошо, чтобы его пошли похвалили. Но у него цель не прославить Бога. А другой вышел, говорит, просто, спокойно, и не ожидает, чтобы его кто-то пошел похвалил. Он это делает для того, чтобы церковь получала наседание, и через это Бог прославился, делает все для того, чтобы прославить нашего Господа. И э, тщеславие, да, когда себе человек ищет славу, а соперничество идет, любопрение, как здесь сказано, когда человек что-то делает, может быть, чтобы спеть лучше, чем другой. Я как-то слышал свидетельство одной сестры, верующей певицы, я не буду называть ее имя, христианская певица, и она говорит, что мы когда еще росли в церкви, и одна сестра была тоже в церкви, лучше меня пела. Говорит, все, когда вот я спою, или когда она споет, все подходят к ней, как-то ее хвалят, молодец, и больше приглашают ее. Говорит, меня это так задевало, говорит, я хочу петь лучше, чем она. И она посвятила много лет этой, этой цели научиться петь лучше, чем ее соперница, так сказать, да. И она ходила на вокал, она платила деньги, она в этом занималась, она достигла успеха в этом. И она очень хорошо начала петь, она начала записывать песни, диски на студии и так далее. И действительно, ее песни стали больше слушать, больше покупать эти диски. Она завоевала авторитет и научилась действительно очень хорошо петь. Но она, к сожалению, так уже через годы Говорит, я на самом деле не хотела прославить Господа, я не хотела, чтобы люди назидались от моих песен, хотя это и было, наверное, да? Но, говорит, целью моей было научиться лучше петь, чем моя соперница. Говорит, я достигла этой цели, но, к сожалению, не искала славы Богу. Поэтому Павел нас здесь призывает, чтобы мы ничего не делали по соперничеству или для того, чтобы искать славу себе. Слава должна быть только Богу. Пятый принцип здесь Такая картинка, когда, я думаю, вы догадались, кто это. Иисус Христос умывает ноги своим ученикам. Павел говорит нам, почитайте один другого высшим себя. Один другого высшим себя. Главное ничего не путать. Не себя выше другого, а другого почитать высшим себя. И Христос, когда посылает своих учеников на служение, Он говорит, вы когда совершите все поверенное вам, говорит, вы говорите о себе, мы рабы ничего не стоящие. Представьте, ничего не стоящие. Любой раб что-то стоил. Иосифа там да, за 20 за 30 серебряников продали. Христа тоже за 30 серебряников. То есть любой даже раб, он что-то стоил. Но он говорит, вы о себе говорите, мы ничего не стоящие. Знаете, чтобы подчеркнуть, что мы не своей силой это делаем. Это Бог все. Мы только лишь служители, мы только лишь передаем. Мы не сами имеем эту власть исцелять, бесов изгонять, прокаженных очищать. Вот Христос идет и их посылает на это служение. И вот эти ученики так они и делали. Они радовались, да, хотя что имени, именем Иисуса Христа повинуются бесы, выходят, но он говорит, радуйтесь другому. И ученики, или же апостолы, да, они когда ходили, он то, они тоже говорили, что мы рабы ничего не стоящего. Очень много посланий начинается с таких слов. Иаков, допустим, говорит, раб Господа Иисуса Христа, двенадцати пленом находящимся в рассеянии, радоваться. Другие апостолы тоже начинают свое послание раб и апостол, может быть, да, но они понимали свое состояние перед Богом, они понимали, кто мы. Когда Павлу, помните, или Петру кланялись, или же хотели его возвеличить, он его поднимал, и говорит, стань, я тоже человек. Когда, помните, Варнава и Павел тоже какой-то селение зашли, проповедовали, их там обожествляли, им хотели принести дары, жертвоприношения говорит, вы что делаете? Богу нужно поклоняться, или их отговорили, чтобы им не приносили эти все сожжения. И апостолы очень хорошо понимали свое предназначение, и кто они на самом деле есть, не возвышались. Хотя, может быть, они чего-то достигли. Это апостолы были, это посланники Бога, это те люди, через которых совершались чудеса эти но тем не менее они о себе думали скромно и очень хорошо, когда в церкви каждый из нас будет другого почитать высшим себя. Наверное, тогда исчезнут и зависть, и гордость какая-то, да, если я другого высшим себя почитаю, место уступить, знаете, подвести, сделать что-то для другого, принести, может быть, чай, сделать какую-то услугу для, для другого человека. Вот тогда будет гармония церкви. Павел это говорит, да, другого почитать высшим себя. Я думаю, вы все помните такую притчу, когда Христос Говорит, если ты будешь позван на пир брачный, то ты не занимай первые места, ты лучше сядь где-то сзади, чтобы, вот, думая о себе скромненько, да, и тебе тогда будет честь и похвала, когда тебя пересадят повыше, придет хозяин этого пира и скажет, ну что ты там на, на крайнем месте, на самом конце сел, пройди сядь вперед, и это будет для тебя уважение. И я думаю, для нас это очень хороший пример, что, когда мы сами себя унижаем, или же думаем о себе очень скромно, не возвышаем то Бог тогда нас прославит. В этом отрывке, если хотите дальше почитать, 2 глава Крепицам, то о Христе говорится, что Он смирил себя, но Бог его возвысил. Христос не говорит, что я себя прославляю, и Он много раз говорит, что я прославляю пославшего меня, то есть ну, своего Отца. И последний принцип, о котором говорится в этом отрывке, забота о других. Павел говорит, не о себе, только каждый заботится, но каждый и о других. Проявлять заботу, я думаю, первое, что сразу приходит в голову, когда мы материально поддерживаем друг другого, мы видим нужды другого. Я думаю, никто из нас нам не подсказывает, чтобы мы заботились о самих себе, правда? Мы когда выходим на улицу и дождь идет, ну, только детям, наверное, нужно сказать, возьми зонтик. Ну, взрослые уже сами позаботятся о себе, мы понимаем, мы сейчас намокнем, мы берем зонтик, когда холодно, мы одеваемся потеплее. Когда проголодались, да, никому не нужно напоминать нам, что мы голодны, покушаем что-нибудь. Ну, мы сами, как бы о себе можем позаботиться, но порой так, что мы не видим нужды другого, особенно вот в Украине, я думаю, многие наблюдали, когда и даже в церквах есть люди нуждающиеся, которые по одежде видно, и они, может быть, не так хорошо едят, а у кого-то столы ломятся. И Павел здесь говорит, что мы мы заботились о других. Первое, конечно, да, что приходит на ум, это материально это хорошо, это здорово, когда мы можем позаботиться. Я Христос говорит, если имеешь две рубашки, отдай не имеешь, не имуешь чему. Если у тебя есть много хлеба, поделись, накорми голодного. Вот это будет, кстати, там говорится о посте. Я всегда думал, что пост это что-то постное, да, это не есть. А он говорит, разделись голодный хлеб твой, накорми да, голодного. И второе, что мы можем забота о других, где проявлять это такая, знаете, душевная забота. Когда человек пришел в церковь, и очень хорошо подойти, просто узнать, какие у него проблемы, какие у него нужды. Может быть, просто поддержать или же выслушать пять минут, что он хочет сказать, что у него на сердце. Это тоже будет духовная, душевная, вернее, такая забота, дружеская атмосфера, когда человек чувствует себя, не чувствует себя потерянным в церкви. Бывает так, что, да, пришел человек, послушал все, ушел, и все, и на этом и никто не подошел, ни с кем не поздоровался, нет никакого общения. Здорово, когда мы справляем заботу какую-то такую душевную. И, конечно же, мы можем духовную заботу проявить друг о друге, о своем брате или сестре в церкви. Мы имеем все дары духовные. И этими дарами Бог хочет, чтобы мы трудились друг для друга, чтобы мы не закапывали, как в той притче, таланты, получили все. Кто-то больше, кто-то меньше, но только последний раб этот, он пошел и запрятал это, этот талант. И знаете, какую характеристику Бог сказал о нем? Злой и лукавый, да, и ленивый там даже, ленивый раб. То есть ты знал, что этот талант тебе дан, ну, не поди его, употребив дело. Но нет, человек это взял и закопал. Знаете, человек, допустим, в церкви, обладая, может быть, даром учителя, он может хорошо проповедовать, он может хорошо с детьми заниматься, малую группу провести, изучение Писания, Бог наделил этим даром духовным. Но когда человек говорит, ну пускай другой сделает, я, может быть, у меня не так хорошо получается, или мне просто не хочется готовить эти темы, это время занимает и так далее, то есть человек получается как будто бы, знаете, проявляет духовную жадность, когда у меня есть эта возможность потрудиться для другого, но когда человек не заботится и духовно, хотя и Бог хочет использовать, может быть, меня, тебя сегодня для поддержания кого-то из нашей церкви, для того, чтобы ему что-то сказать через меня, и через кого-то из нас. Бог хочет этого, но часто люди закапывают свои таланты. И здесь Бог, Павел нас призывает, каждый заботится не только о себе, но и о других. Поэтому пусть Господь нам помог, помогает иметь те же чувствования, какие во Христе Иисусе, как мы читали в начале. Все, что нам непонятно, знаете, или где мы, с кого мы можем брать предмет, с Иисуса Христа. Как Он учил, как Он любил грешников, как Он относился к ученикам и даже к фарисеям ко всем окружающим людям, и чтобы в церкви у нас было единство, когда мы, как мы читаем, и ту же любовь, и единодушие, ложные мотивы, чтобы мы избегали, чтобы почитали другого выше себя, и чтобы заботились друг о друге. И в конце я хотел бы предложить вопросы для рассмотрения, когда мы потом уже немножко поразмышляем над ними. Первое – это назвать эти шесть принципов, повторить еще раз, ничего здесь сложного, я думаю, нет о которых Павел говорит в этом отрывке. Хотя, я думаю, и в других отрывках может быть что-то другое будет, да? но мы сегодня говорили об этом, чтобы мы немножко просто повторили. Хотел бы, чтобы мы ответили на вопрос, желали первого апостола искать церковь по этим принципам. Если да, то хотелось бы, чтобы привести примеры. Подумайте, я уже себе подумал, и они есть, эти примеры. И третье, да, приведите библейские примеры нарушений этих принципов, когда Бог хочет у нас единства, а у людей не было единства. К чему это привело? Как, какие последствия вот этих вот, когда человек поступает по-своему, не по-библейски, когда ложные мотивы, когда он ищет слава себе, ну и, и по всем этим шести принципам, принципах, чтобы мы прошлись. Аминь. Аминь. Помолимся.